Так, ну мы думали, что это уже конец, но оказалось, что это еще не конец. Так хочется в море нырнуть. Наше путешествие по лестницам продолжается. Ой, ой, это кто там? Привет, ну я себя снимаю. Вы только посмотрите, какие у нас здесь умопомрачительные виды. Мы вот идем на вот этот пляж внизу. Его отсюда плохо видно. Мне надо смотреть под ноги. А как смотреть под ноги? Если хочется смотреть в сторону. Блин, вот такие вот цветы тоже почти повсюду. И вот эти вот синенькие, не знаю, что это за кусты. Но они прям вон тянутся по всей этой дорожке. Капец. В общем, мы добрались до Изолабелла. А у меня абсолютнейшим образом дрожат икры, потому что мы прошли столько ступенек, что даже страшно представить. Ну вот, нет, здесь не видно. Мы шли даже не оттуда. Мы шли намного более высокой горы. То есть это вот и был уже самый конец, то, что мы спустились здесь. И у меня теперь невероятно дрожат икры. Но я очень хотела пройтись по вот этому месту, к вот этому острову, вот это Изолабелла. Потому что я читала, что... Ого, ничего себе, здесь крабик какой. Извините. Нужно поосторожнее. Вот, я читала, что когда здесь бывает прилив, то к этому острову просто так пешком не дойдешь, то есть только вплавь. А когда отлив, здесь есть вот такая вот дорожка, и можно дойти пешком. Что я и планирую сейчас сделать. Такая водичка здесь красивая, прозрачная. Здорово. Купаться я уже не буду, потому что мне показалось, что уже будет прохладно купаться. Хотя на самом деле вода очень и очень теплая. Блин, так прикольно здесь идти, потому что ты идешь как бы уже в море, но при этом здесь очень мелко. И дно здесь приятное. Я думала, здесь будут камни-камни, потому что вообще море такое каменистое, ну пляж сам каменистый. Но здесь вот я иду и такой, как это, либо очень мелкий камень, либо камень-песок. Не знаю, как это правильно назвать. И вот я уже пришла. Ай-ай-ай-ай-ай. Я наступила на какой-то острый камень. Вот я хотела сказать, уже пришла на остров. О, почему-то там написано «опасность». Интересно. Пойдем посмотрим, что там такого опасного. Так, я, честно говоря, так и не поняла, в чем здесь опасность. Потому что, когда я вижу слово «опасность», для меня это значит, что здесь есть какие-то дикие животные. Змеи, например. Или что-то, ну, чего стоит остерегаться. Сам вот этот вот остров, как я поняла, открывается, ну, работает до какого-то времени, то есть можно дойти тут. Ой, ой, это кто там? Я пошла отсюда. Он работает до какого-то определенного времени, потом закрывается. То есть там, по идее, вот можно еще туда пройти, но туда почему-то нельзя входить в купальниках. Ой, ну кто? Нет, все, я пошла отсюда. Мне почему-то так страшно, когда я начинаю слышать всякие разные звуки непонятные мне. В общем, туда нужно приходить днем. Но я узнаю немножко позже. Возможно, мы завтра днем туда и сходим. Странные звуки продолжаются. Ну ладно, здесь есть люди, я здесь не одна. Я с собой постоянно забываю брать камеру, чтобы снимать не на телефон, а на камеру.
поднялись на очень высокую вершину. Мне кажется, я сейчас умру. Потому что на улице очень жарко. И мы поднимались все это время по ступенькам под палящим солнцем. Это было ужасно. Зато вид здесь. Вы сейчас обалдеете. О, да, здесь ветерок. Мне очень интересно, на какой мы высоте. Потому что вертолет явно летит ниже, чем мы находимся сейчас. Обалдеть. С той стороны Этна, возможно, будет видна. Пойдем? Так, ну с этой стороны, конечно, не менее красиво. А вот Этна в облаках. Мы никак ее не можем увидеть в ясный день. Хотя сейчас ясно, но над ней почти всегда облака. Ну, почти всегда. Вот сколько мы уже здесь? Неделю почти. И она постоянно в облаках. То есть мы вершину не видим. Ну вот, сейчас видно лучше всего из всех тех раз, которые мы ее видели. Прикольно, конечно. Люди вон еще выше живут. Кажется, что выше уже некуда. А оказывается, выше еще есть куда. Так, ну мы думали, что это уже конец. Но оказалось, что это еще не конец. И здесь есть еще один пролет, чтобы добраться до какой-то крепости. Поэтому мы снова пошли вверх. Отсюда, посмотри, тоже красиво. На горы вид открывается. Да, с ума сойти. Ступеньки здесь такие крутые. Ух. Вот там вот есть крест за этой церковью. Это, кстати, церковь, она выдолблена в скале. Вот он, вот это. И за ней есть крест, который ночью очень красиво подсвечивается. Вот, в общем-то, мы поэтому сюда и пошли посмотреть, как здесь. А вон там, вон, не знаю, видно отсюда, вот, где-то здесь находится амфитеатр греческий, древнегреческий. Ну, мы туда не ходили, и не факт, что пойдем. Так, нам нужно вон туда, наверх. Я пошла. Алена, моя подруга, уже ушла. Я ее уже не вижу. Ой, это ящерица. Так, к крепости мы в итоге решили не идти. А зато вот спускаемся. И видно вот тот крест, про который я говорила. Видно же? Возле флага вот он. У меня заняты руки, поэтому я не могу тыкнуть пальцем. Спускаться, конечно, приятнее, потому что открывается сразу вид вот этот вот. То есть ты на него как бы не задом смотришь, не боком, а прям идешь и смотришь. Вот. Осталось спуститься вниз. Последнее покажу с этого ракурса. И все. Убираю камеру, потому что она очень греется при такой жаре. Столько вообще лодок всяких, яхт. Очень красивый вид сверху. Так хочется в море нырнуть. Жаль, оно далеко. Итак, наше путешествие по лестницам продолжается. Мы снова спускаемся вниз, но уже к морю. На улице уже не так жарко, мы переждали большую часть жары в отеле, отдохнули, охладились. Поэтому нам теперь хорошо. Ух, какой здесь, посмотри, бассейн у людей. Видишь? Вот, я что, камеру-то включила. Я хотела показать, что я вижу. И зашла в такой поворот, откуда ничего не видно. Поэтому подождите. О!
Вон там в бассейне люди купаются, плавают. Вот. Такое вот ощущение, что в разное время суток это все выглядит по-разному, хотя картинка не меняется, все примерно то же самое. Кораблики, лодочки, которые стоят в море. Но при этом при разном освещении все это выглядит немного иначе. Да блин, доски. Все вниз. Все перегородили. Но все равно красиво. Кстати, вон там, вдалеке, уже немножко видно материк. Я так предполагаю, что это материк, потому что посмотрела на карту и решила, что это материк, а не просто остальная часть Сицилийского побережья. Вот, потому что мы, в принципе, недалеко от материка. Мне кажется, там уже очень узкий пролив, не знаю, как это правильно назвать, узкая часть моря. О, а где Алена? Ничего себе, она ушла вперед. Вот, поэтому я думаю, что это нам уже виден материк. Привет, я себя снимаю. Помахала. Вот что я хотела показать. Надеюсь, отсюда видно. Надеюсь, камера передает то, что я вижу своими глазами. Снизу все равно нет ощущения, что вода такая голубая. Снизу она просто прозрачная.